Всем привет! То, что вам сейчас покажу, идея не моя. Подглядел я ее у своих друзей-подписчиков на канале «Вместе на природе». Сейчас вот здесь вот вверху появится ссылочка на это видео. А именно, там они предложили такую простую идею модернизации жерлицы, как сигнализатор поклевки. Но они там просто цепляли вот так вот прищепку к жерлице, отламывали один колокольчик сигнализатора поклевки, вот так вот его цепляли, и при поклевке срабатывает не только флажок, но и когда щука начинает тянуть жерлицу, вот так вот дребезжит колокольчик. Так вот все очень просто, но у этой конструкции много недостатков. И сам карабинчик колокольчика может двигаться, сбиваться, и прищепки также. Поэтому сейчас я маленько это все сделаю по-своему. Если у вас есть колокольчик вот такой вот конструкции, для него достаточно подобрать проволоку нужного диаметра, здесь его зафиксировать, чтобы он вот так вот жестко сидел. Дальше отмеряем, загибаем проволоку, и можно ее примотать на изоленту. С этим колокольчиком мы разобрались, с него я и буду делать. Если же у вас вот такие вот с прищепочкой, для них необходимо будет край еще вот так вот загнуть, чтобы он сюда также жестко цеплялся. Подойдет любая проволока, в моем случае это алюминиевая, так что хоть медная. Выпрямляем край, примеряем колокольчики, чтобы у нас они цеплялись вот за эту вот рукояточку, только не сильно, а прям буквально краешком, где-то на середину колокольчика. Изгибаем, лишнее откусываем, чтобы проволочка туда-сюда не ходила у нас. Краешек загибаем в обратную сторону. Примеряем. Когда у нас катушка хорошо цепляется, в таком положении надо зафиксировать. Я это буду делать при помощи обычной изоленты. Вот так вот все просто и быстро у меня получилось. Теперь при поклевке щуки, когда она будет стравливать у вас леску, помимо вот этого вот флажка, если вы где-то далеко находитесь, вы всегда услышите вот такой вот звон, значит, там кто-то у вас поймался. Как говорится, все гениально и просто. Ну, а на этом у меня все. Кому понравилось это видео, ставьте лайки. Кому не понравилось, ставьте дизлайки. Всем пока. До новых интересных видео. Всем удачи на рыбалке.